Друзья, всем привет! С вами Дед Маркелыч. На дворе конец сентября и настоящее бабье лето. Температура днем как летом настоящим, то есть больше 20 градусов. Можно сказать, даже жарковато. Ночь, правда, холодная, 10 градусов ниже. Но погодка все-таки отличная. Это прекрасное время года. И я решил воспользоваться этой возможностью и еще раз половить белую рыбу. Последние рыбалки у меня все были в основном со спиннингом на хищника, потому что было холодно. А сейчас вот теплую погодку. Надеюсь, что, может быть, белая рыбка еще поклюет. То и в этом году совсем мало на удочку половил. Ловить буду на обычную удочку. Скорее всего, в основном на стук, со дна. Ну и на поплавок, может, погоняю, в проводку немножко. Буду пробовать пшеничку, горох, то есть запаривал пшеничку, горох. Вот. Ну, взял еще кукурузу, опарыша на всякий случай. Проверим белую рыбу, посмотрим, будет ли она сегодня клевать. А ловить я сегодня буду на перекате знакомом, на котором в прошлом году в это же время я как раз неплохо хорошую плотвичку половил. В этом году все думал, вот доберусь до него, вот пойду, вот буду ловить. Но так и не дошел за все лето. Ну, сейчас вот осень, как раз есть возможность наверстать упущенное. Сейчас попробую. Так. Сейчас разложу удочку. И начну, наверное, с поплавка. Сначала проводку немножко погоняю. А если не будет, тогда уже со дна буду ловить. Поплавок поставлю 2-граммовый, вот такой вот в виде капли. Там течение приличное присутствует, поэтому, чтобы было удобно ловить, как раз такой поплавок очень подходящий. Так, сейчас насажу пшеничку и смотрю зону проплыва поплавка, чтобы зацепов особых не было. И тогда уже кину немножко туда пшеницы для прикорма, чтобы было ясно, где дорожка, по которой я буду проводку делать. Так, ну, пшеничку одну, крючочек у меня маленький, 14 номер. Так, сейчас попробуем. Тоже начал цепляться. Так, глубина там примерно 1,5 метра с выходом на мель. Сейчас вот буду кидать и смотреть. Итак, друзья, полчаса ловли в проводку, не дали мне ни одной поклевки, поэтому сейчас переделаю оснастку на ловлю со дна и буду ловить на стук. А оснастку вяжу очень просто. На конце делаю одну петлю побольше, так что можно было грузик свободно продеть в него. Сейчас сделаем, смочим леску. Вот так вот будет достаточно. Так, а чуть выше делаю отвод для поводка. Сантиметров 20-30. Тоже вяжу петлю, только маленькую. Смачиваем, затягиваем. Все, лишнее отрезаем. И сейчас
вниз посажу грузик, а наверх одной поводок. Так, грузики буду ставить нарастающий. Сначала поставлю совсем маленький. Вот такой. Если будете сносить, тогда поставлю побольше. Так, у меня здесь поводки остались от ловли на леща. Здесь у меня большие крючки. Поэтому надо сейчас будет связать несколько поменьше, с меньшими крючками. Так, пока вот нашел один поводок как раз с маленьким крючком. Сейчас я его одену, петля в петлю просовываю. Так, все. Так, сажаю пшеничку. Такую какую-нибудь покрупнее надо выбрать. Пшеница у меня такая мелковат, кормовая. Крупную сейчас очень трудно достать. Так, все, забрасываем. Так, все отлично. Кончик удочки отлично видно. По нему буду смотреть поклевку. О, кто-то уже дернул чуть-чуть. Вот поклевки. Хоть и слабые, но есть. А гонял в проводку, ни одной поклевки. Так, друзья, думаю, что-то нет поклевок. Там сидит зловредный бычок, оказывается. Зараза. Раньше он на пшеницу не клевал. В последнее время стал на все подряд клевать. Вот он, присоска у него, бычок под каменщик. Так, сейчас немножко переделаю снасть, подправлю. Слишком длинное я сделал расстояние между первой и второй петлей. Сейчас поменьше укорочу это расстояние и грузик чуть побольше поставлю. Так, сейчас вот так вот сделаю. Так вот. Сантиметров 15 будет у меня расстояние между нижним грузиком и отводом. А то очень большое у меня было расстояние. И грузик вот чуть побольше поставлю. Не знаю, наверное, около 10 грамм. Может 8. Да не, наверное, около 10. Сейчас попробую. Такой вариант. Тут главное нащупать местечко, где стоит плотва. Ну или другая белая рыба. Она может стоять очень локально, буквально в одной точке. Поэтому кидать надо очень точно. Но сначала надо нащупать, куда. Ну, допустим, вот так. Ага. Давай вот здесь попробуем. Здесь место такое, конечно, очень интересное. Идет такой перекат, гряда, кругом камни. И рыба здесь всякой держится. И мирная рыба, белая, и хищник весь держится. Но ловить здесь очень трудно, потому что сплошные камни, сплошные зацепы, рельеф очень неровный. И кинуть так, чтобы не зацепить и не оборвать и поймать рыбу, ну, очень трудно. Конечно, выход был бы ловить в проводку на поплавок, но она, зараза, не берет. Я пробовал, вообще ни одной поклевки. То есть на движущую насадку не хочет. Подавая, чтобы на дне лежал. Вот такие вот условия ловли. Вот.
Сижу, ловлю. О, поклевка. Ой, ребят, прицепилась первая рыбка. Точнее, вторая уже. И опять бычок. Вот так вот. Плотвы нету. Я-то обрадовался, думал, наконец-то плотвичка. Это опять бычок. Они какие-то разные цвет. Некоторые посветлее такие, некоторые более темные. Сидим, ждем поклевку. Поклевка. Сидит, наверное, опять бычок. Не, первая плотвичка. Вот она, беляночка. Клевнула все-таки плотвичка-то. Мелко, конечно, но сам факт, что плотва есть и клюет. Ну, правда, мелко и очень вяло. Ну что ж ты, бедный. Так, давай. Ой. Вот она. Так, плотва есть, но очень мало. И мелкая. Так, что-то подергал и бросил. Вот еще посмотрю, что там. Ух ты, опять зацеп. Вот в чем дело-то, оказывается. Наверное, очередной крючок кирдык. Да, так и есть. А в это место лучше не кидать. Сейчас попробую какое-нибудь другое место покидать. Так не напасешься крючков, поводков. Так, на пшеницу не хочет. Попробуем на кукурузу. Сейчас насажу кукурузку. Такой вот. Посмотрим, будут ли поклевки. Есть, ребят, сидит рыбеха. Так кукурузу взяла. Опять бычок. Да ядрёна мать. Бычок даже на кукурузу берет. Скотина такая. Поклевка. Ой, ребята. Вот на кукурузу что-то хорошее село, на голавль. Такой поклевка только голавль берет. Сейчас посмотрим. По течению пошел, скотина. Сейчас мы его... Ух ты! Вот это головлина. Или ясь. Сейчас посмотрим, кто там. Вот так вот на пшеницу одна мелочь долбила. На кукурузу отличная рыба села.
Сейчас посмотрим, кто там. Леска тонкая, пускай погуляет. Блин, поклевка-то была, аж прям удочку загнула все. Блин, вот это боец. Он не сдается. Ух ты. Отличная рыба. Сейчас посмотрим. Ну иди сюда. Голавль. И это голавль. Стоять. И сюда. Пускай погуляет еще. Так, сейчас мы его подведем, где течения нету. Стоять. Со второго раза не взял, сейчас с третьего, может, получится. Он еще полон сил. Зараза такая. Хорошо, я поводок поставил чуть потолще, крючок побольше. Вот он идет. Так, ну давай же. Уже сюда. Сюда плыви, дорогой. Я тебя все равно отпущу. Голавль в кулинарном смысле не очень хорошая рыба. Поэтому сейчас надо ее сначала вытащить. Так, вот он идет сюда. Идет. Ну иди же уже. Да. Голавль это боец. Его так просто не вытащишь. Иди сюда. Вот, ребят, взял я его, головлину. Сейчас мы его взвесим. Освободим сначала от крючка. Сел хорошо. У него губы мясистые. Держится отлично. О, ребят, какой головлина. На килограмм точно. Может больше. Сейчас мы его взвесим. Давайте, друзья, посмотрим, насколько потянет наш красавец головель. Кило с небольшим, кило 50. Ну, я думал больше. Ну, в принципе, нормально, такой килошный. Вот он, красавец какой. Замечательная рыба. Посмотрите, друзья, какая прекрасная рыба мне попалась. Просто замечательная. Речная торпеда. Это голавль. Мощная, красивая. Ловить его одно удовольствие. Но в кулинарном смысле он, я их вообще не беру, головлей, поэтому сейчас я им полюбуюсь и отпущу родную стихию. Вот. Может, еще что попадется сегодня. Посмотрим. Ну что ж, полюбовался я такой красивой рыбой, красотой первозданной. Вот. Пора его отпускать на волю.
Сейчас он довольно долго пролежал. Сейчас я его немножко реанимирую, чтобы он очухался. Жаберки ему открою, пускай подышит. Вот так вот. Ну, ребята начинает приходить в себя. Немножко булькает, жабрами двигает. Я думаю, оклемается. Голавль вообще довольно живучая рыба. О, ребят, оклемался голавль. Пошел гулять в глубину. Все в порядке с ним. Счастливый путь. Попадайся еще, когда до душки дорастешь. Так, а мы сейчас продолжим ловлю. Жалко только, что зацепов много, и крючки, и поводки. Приходится вязать все новые и новые. В таких крепких местах-то и держится в основном рыба-то. Тоже не дура, знает где прятаться. Надо перебросить. Все. Значит, долго поклевок нет, значит зацеп, скорее всего. Сейчас пойдем отцеплять. Да, зацепов здесь, конечно, очень много. Устал уже поводки перевязывать. Ну что делать? Она рыбка в таких местах-то и держится. Так, ну все, очередной зацеп у меня случился. Оборвал я опять всю оснастку. Главное, кончились у меня крючки. Крючки кончились, так что ловить больше не на что. Собираю все манатки и домой. Ну вот, сегодня у меня получилась рыбалка одной рыбы, как называется. Ну, то есть пробовал ловить я белую рыбу, проводку вообще поклевок не было, со дна на пшеницу только мелочевка дергала. Вот, поставил кукурузу, и довольно скоро моя удочка чуть не улетела в воду. Отличный голавль. Давно я таких не ловил, столько эмоций приятных он мне подарил. Отличная рыба. Вот, жалко только, что потом как-то у меня не заладилось, сплошные зацепы, прям один за другим, то есть ловить невозможно было. И поотрывал я все крючки и грузила. Но грузил еще остались, но все равно жалко, сколько я их оторвал. Поэтому решил пока закончить рыбалку, пойти домой обедать. Вот. Ну, подумаю, как исправить ситуацию с зацепами. Может, еще схожу половлю голавлик. А сегодня после обеда хотел рвануть еще ловить на спиннинг. Но это уже совсем другая история. На сегодня, друзья, это все. Я с вами прощаюсь. До новых встреч. Всем пока.